Дураки вы все, да? Владимир Николаевич, камера. Да. Меня не надо снимать? Закрывай. И ты не выключай туда камеру, сколько минут, другую, проверь. Вот, смотри, камера. Видал? Аттракцион, камин работает без воздуха. Да. Тогда надо было... Закрыли камин. Надо было. Слышишь? Вверх надо было закрыть, чтобы было... Приток воздуха закрыт. Ай? Как раз все Да? Как раз ты идешь сюда. Да? Сверху, да. А не просто возвращение. Ну что? Смотри, наверное, плавно открой, это ворот возвращения. Открой, стой, подожди, пускай будет. С той стороны открой, отсюда свет. Что происходит? Ну что, давай. О, чтобы дым сгорел. Весь дым сюда загорел. Открывай весь дым сюда. Да, в этой работе. Оставили сюда, я не надо ставить. Видишь, как он сюда? Видишь, попорол, хотя бы. Поэтому вот так нельзя.